Всем привет! Меня зовут Влад-4, Глент Кобяков. И представляйте, это мой первый хит. Подписчики, я вас люблю. Погнали! Это ламба, а это гелик. Влад это бумага, а бумага это деньги. Это ламба, а это гелик. Влад это бумага, а бумага это деньги. Hello kids, я молодой принц. Я сияю ярко, будто толпы детских лиц. Радости на лицах, будем веселиться. А если кнопка красная, ей надо измениться на серую. Глент Кобяков, Глент. Влад бумага, Глент Кобяков, Глент. Влад бумага, Глент Кобяков, Глент. Влад бумага. А вы совсем забыли, как летает моя ламба. Это ламба, а это гелик. Влад это бумага, а бумага это деньги. Это ламба, а это гелик. Влад это бумага, а бумага это деньги. Глент Кобяков, Глент. Влад бумага, Глент Кобяков, Глент. Влад бумага, Глент Кобяков, Глент. Влад бумага. А ты скорей беги, нажми на кнопку подписаться. Номер один, я непобедим. Собираю тренды, никому не обойти. Крюлики танцуют на запястье и цепи. Я номер один, салют YT. Номер один, я непобедим. Собираю тренды, никому не обойти. Брюлики танцуют на запястье и цепи. Я номер один, салют YT. Сумка Луи Ви, 3000 бачей. Зайдя на канал, ты наблюдаешь богачей. А ты морпике, все это на мне. Притворяюсь бедным, типа я такой, как ты. Я даже недавно, помню, заходил в метро, чтобы посмотреть на баннер со своим лицом. Салютую фанта, цвета будто ламба. У большого мальчика огромные контракты. Школьники достали, постоянно меня палят. Улетел от них бизнес-классом на Бали. Девочка моя, красотка, тоже популярна. Первая любовь, купил ей по 5 лямов. Говорите, типа весь контент мой это запад. Западные тоже тырят, у меня форматы, факты. Я не вижу хейта через тонер своей ламбы. Я усыновил YouTube, зовите меня папа. Номер один, я непобедим. Собираю тренды, никому не обойти. Брюлики танцуют на запястье и цепи. Я номер один, салют YT. Номер один, я непобедим. Собираю тренды, никому не обойти. Брюлики танцуют на запястье и цепи. Я номер один, салют YT. Лярди в'юз на тубу, цвет на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба, лямы бакс купюра. Лярди в'юз на тубу, цвет на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба, лямы бакс купюра. Нет, не хватит, нет, не хватит. Дам все эти задачи, я выполнял просмотры пачки. Деньги кучка, но будто бы мальчик. Только сам и не верю в удачу. С каждым годом мы так богаче. Чувствую всех тех, кто со мной фальшив. Лярди в'юз на тубе, цвет на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба, лямы бакс купюра. Лярди в'юз на тубе, цвет на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба, лямы бакс купюра. Еще больше money на счет, больше вьюз на счет. Чик, люкс авто в набор. Чик, ток наверх как летчик. Снес ногой забор. Чик, поп ютуб на месте. Лайк и колокольчик. Лярди в'юз на тубе, цвет на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба, лямы бакс купюра. Лярди в'юз на тубе, цвет на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба, лямы бакс купюра. А4, я, окей.
въезд на тубе. Цепь на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба. Лямы, бакс, купюра. Лярды въезд на тубе. Цепь на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба. Лямы, бакс, купюра. Нет, не хватит, нет, не хватит. Дам все эти задачи. Я проравнял просмотры и пачки. Деньги кучки, но будто бы мальчик. Только сам я не верю в удачу. С каждым годом мы так богаче. Чувствую всех тех, кто со мной фальшив. Лярды въезд на тубе. Цепь на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба. Лямы, бакс, купюра. Лярды въезд на тубе. Цепь на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба. Лямы, бакс, купюра. Еще больше money на счет. Больше вес на счет. Люкс авто в набор. Так наверх как летчик. Снес ногой забор. Поп ютуб на месте. Лайк и колокольчик. Лярды въезд на тубе. Цепь на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба. Лямы, бакс, купюра. Лярды въезд на тубе. Цепь на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба. Лямы, бакс, купюра. А4, я, А4, я, окей. Лярды въезд на тубе. Цепь на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба. Лямы, бакс, купюра. Лярды въезд на тубе. Цепь на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба. Лямы, бакс, купюра. Нет, не хватит, нет, не хватит. Дам все эти задачи. Я проравнял просмотры и пачки. Деньги кучки, но будто бы мальчик. Только сам я не верю в удачу. С каждым годом мы так богаче. Чувствую всех тех, кто со мной фальшив. Лярды въезд на тубе. Цепь на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба. Лямы, бакс, купюра. Лярды въезд на тубе. Цепь на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба. Лямы, бакс, купюра. Еще больше money на счет. Больше вес на счет. Люкс авто в набор. Так наверх как летчик. Снес ногой забор. Поп ютуб на месте. Лайк и колокольчик. Лярды въезд на тубе. Цепь на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба. Лямы, бакс, купюра. Лярды въезд на тубе. Цепь на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба. Лямы, бакс, купюра. А4, я, А4, я, окей. Номер один, я непобедим. Собираю тренды, никому не обойти. Брюлики танцуют на запястье и цепи. Я номер один, салют YT. Номер один, я непобедим. Собираю тренды, никому не обойти. Брюлики танцуют на запястье и цепи. Я номер один, салют YT. Сумка Louis V, 3000 бачей. Зайдя на канал, ты наблюдаешь богачей. А ты Морпике, все это на мне. Притворяюсь бедным, типа я такой как ты. Я даже недавно, помню, заходил в метро, чтобы посмотреть на баннер со своим лицом. Салютую фанта, цвета будто ламба. У большого мальчика огромные контракты. Школьники достали, постоянно меня палят. Улетел от них бизнес-классом на Бали. Девочка моя красотка тоже популярна. Первая любовь, купил ей пол. 5 лямов. Говорите, типа весь контент мой это запад. Западные тоже тырят, у меня формат. Факты, я не вижу хейта через тонер своей ламбы. Я усыновил YouTube, зовите меня папа. Номер один, я непобедим. Собираю тренды, никому не обойти. Брюлики танцуют на запястье и цепи. Я номер
номер один. Салют YT, номер один. Я непобедим. Собираю тренды, никому не обойти. Брюлики танцуют на запястье и цепи. Я номер один. Салют YT. Всем привет! Меня зовут Влада 4, Глент Кобяков. И представляйте, это мой первый хит. Подписчики, я вас люблю. Погнали! Это ламба, а это гелик. Влад это бумага, а бумага это деньги. Это ламба, а это гелик. Влад это бумага, а бумага это деньги. Hello kids, я молодой принц. Я сияю ярко, будто толпы детских лиц. Радости на лицах, будем веселиться. А если кнопка красная, ей надо измениться на серую. Глент Кобяков, Глент. Влад бумага, Глент Кобяков, Глент. Влад бумага, Глент Кобяков, Глент. Влад бумага. А вы совсем забыли, как летает моя ламба. Это ламба, а это гелик. Влад это бумага, а бумага это деньги. Это ламба, а это гелик. Влад это бумага, а бумага это деньги. Глент Кобяков, Глент. Влад бумага, Глент Кобяков, Глент. Влад бумага, Глент Кобяков, Глент. Влад бумага. А ты скорей беги, нажми на кнопку подписаться. По Минску едет новый серебристый гелик. Молодые бизнесмены салютую тем, кто не верил. Позади давно так бедность, впереди так много делать. Но я не смотрю на время, ведь я боюсь ослепнуть. Салютую тем, кто не верил. Детский контент, но не детские деньги. Даже папа не верил. Ламба, оранжевый пепел. Теперь мне не бывает грустно. Никогда. В кармане не бывает пусто. Никогда. Нам не лучшие бренды. Мы кушаем дорого, кушаем вкусно. Салютую, помню, откуда вылез. Салютую на соло, эту тему вывез. Серебрянка, но сейчас золотая биржа. Хочешь фото-про, я это ненавижу. Я делаю деньги, и цифры не врут. Как бы вам то не нравится. Я стырился с запада. И что? Какая вам разница? Да-да-да, по Минску едет новый серебристый гелик. Молодые бизнесмены салютую тем, кто не верил. Позади давно так бедность, впереди так много делать. Но я не смотрю на время, ведь я боюсь ослепнуть. Лярды въезд на туда. Цепь на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба. Лямы, бакс, купюра. Лярды въезд на туда. Цепь на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба. Лямы, бакс, купюра. Нет, не хватит, нет, не хватит. Дан все эти задачи. Я проравнял просмотры пачки. Деньги кучка, но будто бы мальчик. Только сам я не верю в удачу. С каждым годом мы так богаче. Чувствую всех тех, кто со мной фальшив. Лярды въезд на туда. Цепь на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба. Лямы, бакс, купюра. Лярды въезд на туда. Цепь на шее это кубок. Я Тимон, ты Пумба.
лямы, бакс, купюра. Еще больше money на счет, больше вес на счет. Чик, люкс авто в набор. Чик, топ наверх как летчик, снес ногой забор. Чик, поп ютуб на месте, лайк и колокольчик. Лярды въезд на тубе, цвет наша это кубок. Я Тимон, ты Пумба, лямы, бакс, купюра. Лярды въезд на тубе, цвет наша это кубок. Я Тимон, ты Пумба, лямы, бакс, купюра. А4, я, А4, я, окей. Номер один, я непобедим. Собираю тренды, никому не обойти. Брюлики танцуют на запястье и цепи. Я номер один, салют YT. Номер один, я непобедим. Собираю тренды, никому не обойти. Брюлики танцуют на запястье и цепи. Я номер один, салют YT. Сумка Луи Ви, 3000 бачей. Зайдя на канал, ты наблюдаешь богачей. А ты морпике, все это на мне. Притворяюсь бедным, типа я такой, как ты. Я даже недавно, помню, заходил в метро, чтобы посмотреть на баннер со своим лицом. Салютую фанта, цвета будто ламба. У большого мальчика огромные контракты. Школьники достали, постоянно меня палят. Улетел от них бизнес-классом на Бали. Девочка моя, красотка, тоже популярна. Первая любовь, купил ей по 5 лямов. Говорите, типа весь контент мой это запад. Западные тоже тырят, у меня форматы, факты. Я не вижу хейта через тонер своей ламбы. Я усыновил YouTube, зовите меня папа. Номер один, я непобедим. Собираю тренды, никому не обойти. Брюлики танцуют на запястье и цепи. Я номер один, салют YT. Номер один, я непобедим. Собираю тренды, никому не обойти. Брюлики танцуют на запястье и цепи. Я номер один, салют YT. По Минску едет новый серебристый гелик. Молодые бизнесмены, салютую тем, кто не верил. Позади давно так бедность, впереди так много делать. Но я не смотрю на время, ведь я боюсь ослепнуть. Салютую тем, кто не верил. Детский контент, но не детские деньги. Даже папа не верил. Ламба, оранжевый пепел. Теперь мне не бывает грустно никогда. В кармане не бывает пусто никогда. Нам не лучшие бренды, мы кушаем дорого, кушаем вкусно. Салютую, помню, откуда вылез. Салютую на соло, эту тему вывез. Серебрянка, но сейчас золотая биржа. Хочешь фото, бро, я это ненавижу. Я делаю деньги, и цифры не врут. Как бы вам то не нравится. Я стырился с запада. И что? Какая вам разница? Да-да-да, по Минску едет новый серебристый гелик. Молодые бизнесмены, салютую тем, кто не верил. Позади давно так бедность, впереди так много делать. Но я не смотрю на время, ведь я боюсь ослепнуть.
бакс купюра. Лярды въезд на тубе, цепь наша это кубок. Я Тимон, ты Пумба, лямы бакс купюра. Нет, не хватит, нет, не хватит. Дан все эти задачи, я проверял просмотры и пачки. Деньги кучки, но будто бы мальчик. Только сам и не верю в удачу. С каждым годом мы так богаче. Чувствую всех тех, кто со мной фальшив. Лярды въезд на тубе, цепь наша это кубок. Я Тимон, ты Пумба, лямы бакс купюра. Лярды въезд на тубе, цепь наша это кубок. Я Тимон, ты Пумба, лямы бакс купюра. Еще больше money на счет, больше вес на счет. Чик, люкс авто в набор. Чик, так наверх как летчик, снес ногой забор. Чик, поп ютуб на месте, лайк и колокольчик. Лярды въезд на тубе, цепь наша это кубок. Я Тимон, ты Пумба, лямы бакс купюра. Лярды въезд на тубе, цепь наша это кубок. Я Тимон, ты Пумба, лямы бакс купюра. А4, я, А4, я, окей. Номер один, я не победим. Собираю тренды, никому не обойти. Крюлики танцуют на запястье и цепи. Я номер один, салют YT. Номер один, я не победим. Собираю тренды, никому не обойти. Брюлики танцуют на запястье и цепи. Я номер один, салют YT. Сумка Луи Ви, 3000 бачей. Зайдя на канал, ты наблюдаешь богачей. А ты морпике, все это на мне. Притворяюсь бедным, типа я такой как ты. Я даже недавно, помню, заходил в метро, чтобы посмотреть на баннер со своим лицом. Салютую фанта, цвета будто ламба. У большого мальчика огромные контракты. Школьники достали, постоянно меня палят. Улетел от них бизнес-классом на Бали. Девочка моя, красотка, тоже популярна. Первая любовь, купил ей по 5 лямов. Говорите, типа весь контент мой это запад. Западные тоже тырят, у меня форматы, факты. Я не вижу хейта через тонер своей ламбы. Я усыновил YouTube, зовите меня папа. Номер один, я не победим. Собираю тренды, никому не обойти. Брюлики танцуют на запястье и цепи. Я номер один, салют YT. Номер один, я не победим. Собираю тренды, никому не обойти. Брюлики танцуют на запястье и цепи. Я номер один, салют YT. По Минску едет новый серебристый гелик. Молодые бизнесмены салютую тем, кто не верил. Позади давно так бедность, впереди так много делать. Но я не смотрю на время, ведь я боюсь ослепнуть. Салютую тем, кто не верил. Детский контент, но не детские деньги. Даже папа не верил. Ламба, оранжевый пепел. Теперь мне не бывает грустно. В кармане не бывает пусто. Нам не лучшие бренды. Мы кушаем дорого, кушаем вкусно. Салютую, помню, откуда вылез. Салютую на соло, эту тему вывез. Серебрянка, но сейчас золотая биржа. Хочешь фото про, я это ненавижу. Я делаю деньги, и цифры не врут. Как бы вам то не нравится. Я стырился с запада. И что? Какая вам разница? Да-да-да, по Минску едет новый серебристый гелик. Молодые бизнесмены салютую тем, кто не верил. Позади давно так бедность, впереди так много делать. Но я не смотрю на время, ведь я боюсь ослепнуть.
Привет, меня зовут Влад А4, Глент Кобяков. И представляйте, это мой первый хит. Подписчики, я вас люблю. Погнали! Это ламба, а это гелик. Влад это бумага, а бумага это деньги. Это ламба, а это гелик. Влад это бумага, а бумага это деньги. Hello kids, я молодой принц. Я сияю ярко, будто толпы детских лиц. Радости на лицах, будем веселиться. А если кнопка красная, ей надо измениться. На серую. Глент Кобяков, Глент. Влад бумага. Глент Кобяков, Глент. Влад бумага. Глент Кобяков, Глент. Влад бумага. А вы совсем забыли, как летает моя ламба. Это ламба, а это гелик. Влад это бумага, а бумага это деньги. Это ламба, а это гелик. Влад это бумага, а бумага это деньги. Глент Кобяков, Глент. Влад бумага. Глент Кобяков, Глент. Влад бумага. Глент Кобяков, Глент. Влад бумага. А ты скорей беги, нажми на кнопку подписаться. Кобяков, Глент. Влад бумага. Глент Кобяков, Глент. Влад бумага. Глент Кобяков, Глент. Влад бумага. А вы совсем забыли, как летает моя ламба. Это ламба, а это гелик. Влад это бумага, а бумага это деньги. Это ламба, а это гелик. Влад это бумага, а бумага